очень Но, да, сейчас мы Это от фонда Марины Анатольевны Порошенко. Туда, когда она здесь была, девочки высказали просьбу, чтобы была морозильная камера, потому что сейчас лето приходит, негде негде продукт. Мы сегодня доставили морозильную камеру. Но дело не в морозильной камере. Хочу сказать большое спасибо нашим волонтерам за тот труд самоотверженный, и то тепло, которое не дают нашим бойцам, которые здесь ночуют, питаются, находят тот приют. Вот сегодня у нас мы посмотрели трое ребят со Львова. В принципе, довольны, и слава Богу. У нас задача второй этаж сейчас отремонтировать для того, чтобы добавить еще 6 комнат и плюс складские помещения. И я думаю сказать, сейчас вопросы ребятам задавал, откуда вы узнали. То есть информация среди военных есть, что действительно в Запорожье есть уголок, где военных принимают бесплатно, кормят, поят, радушие, пирожки, чай, кофе, борщ. Правильно? Обязательно. Да, мы сейчас им еще поможем, еще с э, холодильными установками и с плитой дополнительной. Так они смогут довольно-таки, скажем, немаленькое количество ребят обслуживать. Плюс фонд обороны помогает продуктам. И хочу сказать спасибо, конечно, нашим людям, потому что то, что сегодня вот рассказали девочки, что наши люди несут выпечки целые кастрюли с котлетами, не называя своих имен, не говоря, не рекламируя, а делаю действительно ту помощь, потому что знаю, что она напрямую доходит до бойцов. Вот это низкий уклон всем нашим жителям Запорожья, кто принимает в этом активное участие.